Здравствуйте, с вами Юлек, и сегодня, как бы это сказать, третья часть моей подарки. Конечно, это, знаете, от даже знакомых, ну вот уже от подруг и друзей, короче, от всех друзей, но не от всех. Значит, это я не знаю, что то есть какая-то напасть, целая куча подарков. Так, давайте же посмотрим подарок от моей подружки, которая стала моей подружкой недавно. Ее зовут э, Лиза из канала. Я не помню, из какого канала. Короче, сейчас я вам покажу ее. Замечательный подарок. Она приехала тоже из Санкт-Петербурга. И сейчас я вам покажу что, что она мне подарила. Итак, вот она. Замечательная крочка светится. Классненько. -то. Вот огоньки тут по четыре штучки и тут по четыре штучки. Замечательно, просто. Сейчас я покажу вам второй подарочек. Дальше она мне подарила два замечательных чая. Зеленый чай. И тоже они очень вкусные и еще она мне подарила одну картину очень красивую пополнение к моей коллекции картин которые сейчас стоят на кухне вот смотри, замечательно смотри, красивая смотри. картина и еще она и мне подарила дальше вот замечательный магнитик древолазом из Мадагаскара. Тоже пополнение к моей коллекции, так как я пропустила этот выпуск второй. И вот у меня уже вся коллекция магнитиков Мадагаскар. Я их вам забыла показать, но их у меня целая куча там находится. Вон сбоку. Вот тут. Не видите. Итак, следующие подарки от моей подруги Лены. Итак, она мне подарила два подарка. Первый подарок э, она принесла магнитик из города Магадан. Если вы знаете, можете прочитать в интернете. Я там родилась. Вот такой замечательный магнитик. Он очень долго ехал. А сделана ручная работа. Конечно же, вы видите, магнит приклеен просто из другого магнита, Вот очень мне нравится. Я повесила к себе no. на этот. подарочек от меня Сумка Очень красивая сумка Вот Очень легко открывается Тут У меня есть у нас там? Да. Также у меня еще одна подружка. Ее зовут э, Зоя. Она мне подарила тоже много, ну так немного подарков, но я так рассказала. Ну, тоже очень интересно. Давайте же посмотрим. Первый подарочек был у меня от нее. То есть такой замечательный блокнот. То есть дневничок для записи своих секретиков Вот он. Вот он. Вот он. И тут же она мне подарочек дала брелочек Шрека. Вот. Дальше вот такая кнопка. Я уже тут много написала. Тук -тук. Могу вам тут показать. Зублс и под э, шопики Я очень много написала уже. Так же писали мои подружки. Присутствие меня, конечно, я не смогу. Вот, вот я столько уже написала. Много и много осталось. Так, второй подарок оказался таким же. И это такая же сумка. Представляете? Вот одна сумка. И вот вторая сумка. Две сумки. Я вот тут. Итак, еще один подарок от моей подружки Сои. Итак, давайте посмотрим. Также Сойка мне подарила замечательную тоже картину. Вот. Я просто их попросила, чтобы они маленькие картины мне привезли, чтобы я пополнила свою коллекцию картин. Вот замечательная картина, так же, как и была у другой моей подружки. Они были, побывали очень в разных городах, странах и привезли именно мне... Много подарков очень, я этому очень рада. И подумала, может быть, снять э, видео об моих подарках. Конечно же, я их получаю каждый день по очень много. У меня очень много друзей и знакомых получает них очень много подарков. И еще, также два подарка от моего друга Максима. Так, давайте еще посмотрим. Первый подарок от него это кроссворд каникул с золотой антилопой. Он знает, что я обожаю кроссворд разные. Вот он мне этот подарил. Шести лет. Ох. Но зато они очень интересные. Я люблю, обожаю просто кроссворды. не бывает толк. Также я пока вот сделала. Ну и много чего. Ну то есть не очень много. как это начала. Вот, сделал большой И второй, конечно же, так. книжка прямая. Классная книжка под шоуки. Я сделала на нее видеообзор. Так как я ее уже все запомнила, она ничего страшного. Все равно я сделала видеообзор на нее. Натлийки, к сожалению, я уже сняла, но ничего страшного, они у меня туда остались. И вот и все. Вот и все мои подарки за сегодняшний день. Также я думаю, что завтра будет очень много подарков. Но это еще неизвестно. Потому что еще некоторые подружки приезжают из разных городов. Так как... Эм, кто-то у нас а. Светка, моя подружка, приезжает из Казахстана и сказала, что для меня у нее очень много подарков. Еще моя подружка, она сказала, чтобы я ее не почему-то не говорила. Короче, я скажу, ее зовут Катька. Ничего такого прям странного, не шпионка. Она приезжает из Сочи и привезла мне кучу подарков. То есть привезет. Я их с удовольствием покажу. Потому что сейчас такой день, то есть такой месяц, что все уезжают куда-то. Так что вот так вот. Ну, вот все. Про подшопиков я, вам, конечно же, сделаю видеообзор сегодня. С вами был Люк. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчики вверх, пишите комментарии к этому видео, лег другим. Я вас люблю. Всем пока.